Мы также хотим от имени нашей церкви, дорогой, поздравить вас и приложить свое поздравление в эту чашу поздравлений. И хочу рассказать такой небольшой стих. «Хочу тебе от сердца к дню рождения я столько много счастья пожелать. Но истинное нам благословение один Отец Небесный может дать. Поэтому молитва моя к Богу, чтобы и впредь по милости Его тебе светило солнце на дорогу, а в свете Божьем все нести легко. И счастье в том, что ты даешь другому, а чувств, что ты у Господа берешь. Пусть светит ярче он в те окна дома, за стеклами которых ты живешь. Пусть Бог тебя во всем благословляет, ты на Него похожим быть стремись. И пусть Он верно путь твой направляет среди шипов земли в святую высь. Благословляем именем Христа.